Студентка сдает экзамен по анатомии. Ей попался билет. Мужской половой орган. Устройство и функции. Она начинает. Мужской половой орган достигает длины 40 сантиметров. Профессор закашлялся от неожиданности, но подумал, может, бывает. Студентка продолжает. Внутри него находится большая кость. Профессор не выдержал. Это вам, барышня, со страху показалось. Мойше 75, его жене 30. Однажды она с радостью сообщает. Господь услышал наши молитвы. У нас будет ребенок. Это настоящее чудо. Мойша в замешательстве идет за советом к раввину. «Послушай», — говорит раввин, — «у меня был знакомый охотник. Однажды он по ошибке взял на охоту зонтик вместо ружья. Вдруг из кустов выбегает лев. Он в панике раскрывает зонтик, и тут раздается выстрел. Лев падает замертво». «Не может быть», – удивляется Мойша. «Наверное, кто-то рядом выстрелил». «Вот именно», – отвечает раввин. «Дорогая, у тебя же ведь был тройничок?» «Прости, любимый, это было всего один раз, по пьяни. Кстати, а кто тебе рассказал? Армен или Ашот?» «Охренеть! Я вообще-то про электрический спрашивал». Как определить, кто есть кто в сумасшедшем доме? Если больной плюнул на прохожего, и тот в ужасе отскочил, это посетитель. Начал ругаться матом, это другой больной. Дал по морде, это санитар. Начал плеваться в ответ, значит, это его лечащий врач. Идет заседание суда. Судья спрашивает. Гражданка Сидорова, как же вы могли ударить мужа чайником по голове? Неужели вам его не жалко? Жалко, конечно. Он был такой хороший. Новенький, блестящий, со свистком. Не сумев снять командировки обручальное кольцо, Вова изменял жене, не вынимая руки из кармана.